Меня зовут Настя, и сегодня с нами Лера. Да, привет. Сегодня мы будем с вами готовить ну, чипсы. Нам понадобится бигбон. Ну, у Бон я... Э, из бигбона bon мы будем вытаскивать приправы, которые будут наши чипсы. Потом нам нужна сушеная зелень. Ну, можно любую. Соль, перец по вкусу. Потом резко. У нас две картошки. И четыре картошки. Я... Сама картошка, да. Такие вот Так, для начала и вот еще водичка нам нужна. Для начала, по-моему, картошку. Сейчас мы чистим картошку. Лучше брать молодую картошку. Как э, вы? Нам нужно промыть сначала картошку, потом ее протереть. И нарезаем вот на этой нашей терочке э, тонкими ломтиками. Ну, если У нас нет такой овощей резки, можно, короче, взять э, на терке, есть на любой терке есть вот такая вот штучка, которая тоже нарезает э, вот такими вот э, тоненькими ломтиками всю картошку. Вот э, у нас получилось вот столько ломтиков, и их тоже промываем от крахмала. Нужно их отмывать от крахмала, чтобы они не пригорели, и чтобы они получились очень вкусными. Э, кстати, можно делать в микроволновке или на сковородке. В микроволновке медленнее, а на сковородке чуть-чуть побыстрее. И если вы будете делать это в микроволновке, то обязательно наденьте пищевую пленку, потому что... Чтобы а, их, да. они не прилипли. А если на сковородке, то побольше масла наливайте. Как вы только промыли хорошо ломтики, то их нужно высушить на полотенце. Да, да, да. И когда вы положите, прям вот так вот их полотенцем прижимайте, чтобы они прям все впитали. И вот так вот оставляем немного, чтобы они впитали. Пока месь, а, они у нас сушатся, мы открываем битбон, чтобы достать приправы. Достаем эти две приправы. Вот а и наши вижу. чипсы уже засохли. Теперь добавляем Сохли. приправу из бигбона. И не только. Вот эту приправу можно добавить и соль, перец по вкусу. И мы тщательно все перемешиваем. И мы остаем наши чипсы мариноваться. Ну, вот такие у нас получились. Так, теперь мы жарим наши чипсы. Вот, так они выпусят. Уже они так подрумянились. Ага. тестами стали. Вот наши чипсики не готовые. <laughs> Вот и мы это уже выкладываем наши чипсы, ну не все, короче, приготовились, ну ладно. Давай, так, теперь мы другие накладываем. Мы уже жарим третью партию. Вот, у нас все так выглядит. Опять... Сейчас только у нас осталось. Кулинар. сейчас мы будем делать соус. Для этого мы наливаем воды, добавляем одну столовую ложку томатной пасты, потом мы добавляем острый перец, у нас просто острая горючка, и потом мы все тщательно перемешиваем, и потом мы добавляем еще одну ложку томатной пасты. И получаем вот такой соус. И теперь мы дегустируем это все. И соус. М -м -м. Очень вкусно. Надеюсь, вам понравилось наше видео. Если так, то ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на наш канал. Всем приятного аппетита! Пока! пока.